Леха пылесос играет на чем? Не, надо правильно еще губы делать. Давай. У вас побачив такі гарні такі. Ну то приємно. Що ж ви? Пионером, вы были пионером? Класс. Да. Супер. Знамя должно быть. Ну давайте, говорите, как канал называется ваш? Леха Пылесос, подписываемся. Всё. Всех с праздником, всех с Пасхой. Всё, прекрасно. В вашем доме мира, чтобы светлое воскресенье принесло мир в этой стране, чтобы было все спокойно и благополучно. Христос воскрес!